Мужчина занижает самооценку женщины. Что с этим делать? Действительно, такое часто случается. Почему так происходит? Согласитесь, что если у женщины изначально сильное, стабильное чувство уверенности в себе, она знает свою ценность, то когда она встречается с такими ситуациями, ее это не разрушает. Она, услышав, что ей предъявляют какие-то претензии, например, о том, что она глупа, тупа, некрасива, недостаточно у нее может быть какая-то грудь, попа, да, какие-то претензии, и у женщины внутри стабильно уверенная самооценка, она спокойно воспринимает эти фразы и дальше смотрит исключительно через призму, адекватно этой ситуации сказано или неадекватно. И если это неадекватно, то она не реагирует обидой или агрессией, она просто убирает из своей жизни тех людей, которые говорят ей какие-то неадекватные вещи. Соответственно, женщина, которая находится с мужчиной в отношениях, который занижает ее самооценку, говорит ей какие-то обидные для нее вещи, и она на них обижается и продолжает с ним быть дальше, изначально нестабильная, неровная самооценка. Она изначально не уверена в себе, поэтому ее это, конечно, сильно ранит. Что делать, если мужчина занижает вашу самооценку? Первое – это работать со своей самооценкой, желательно с профессионалом. С профессионалом вы сможете разобрать с психологом конкретные ваши примеры и посмотреть, где действительно он сильно неправ, и он вас ранит и нарушает ваши границы, а где вы, возможно, какие-то слова воспринимаете как очень обидные. Может быть, другая женщина на этом месте с хорошей самооценкой даже не посчитала бы, что это как-то ее обижает, унижает и дискриминирует. Соответственно, лучше нести это к профессионалам. Если даже без профессионального взгляда и так понятно, что все очень плохо, и мужчина совсем плохо себя ведет, и женщина продолжает с ним находиться в отношениях, это созависимые отношения. Про созависимые отношения есть отдельный ролик. Созависимость – это болезнь. К сожалению, очень многие люди живут долго в таких отношениях, даже не зная о том, что это не просто не норма, это патология, заболевание, вот эта созависимость, которую обязательно нужно лечить, потому что она буквально токсично разрушает все другие сферы жизни человека. Терпеть это не нужно. Само собой это не восстанавливается. Соответственно, важно уходить от мужчины, который тиранирует, дискриминирует, принижает, обижает. Если это очень явно, уходить нужно обязательно. Если у мужчины есть желание это делать с женщиной, он тоже травмирован. Человек счастливый, психически здоровый, психологически здоровый, не будет хотеть обижать женщину, не будет хотеть называть ее дурой, не будет хотеть сравнивать ее попу с попой другой женщины. То есть у мужчины тоже есть какая-то огромная трудность в этом месте. Он не изменится просто сам, просто потому что поймет, что обижает вас. Что-то внутри большое и проблемное его толкает на это. А так как женщина терпит, у нее тоже есть большая дырка проблемная внутри, которую нужно наполнять любовью к себе, что крайне сложный на самом деле путь, непростой. Здесь одними аффирмациями не справишься, с этим нужно работать. И лучше, если два травмированных человека, которые ранят друг друга, ведь мужчина тоже, возможно, ранится обо что-то, что он так резонирует агрессией, нападением, да, эмоциональным. Лучше разойтись, восстановить себя, и, может быть, захочется вернуться к тому же мужчине, но уже с взросшей самооценкой. Не будет женщина попадать в такие ситуации, будет знать, как в них дать отпор в самом начале, когда только зарождается вот эта конфликтность. Либо, когда взращивается самооценка, чаще всего женщина смотрит назад и понимает, что она вообще не готова возвращаться к тому мужчине и вообще не понимает, как раньше она могла это терпеть, почему раньше ей хоть и было обидно, но она позволяла это раз за разом повторялось. Соответственно, как правило, после терапии женщины, которые получают обратно себе здоровую самооценку, не хотят возвращаться к этим мужчинам, но здоровые, более целостные внутри, они притягивают уже других мужчин, входят в уже другие отношения, где мужчина не травмирован таким образом и не обижает, не занижает самооценку.
В этом видео мы поговорили с вами о том, что делать, если мужчина занижает самооценку. Если видео было вам полезно, подписывайтесь на канал. Если есть вопросы, пишите их ниже в комментариях. До встречи!